не покупайтесь никогда на заниженные цены. То есть если вам говорят, что дом под ключ или почти под ключ будет стоить там 6 миллионов, конечно же нет. Я всегда в этом случае привожу пример. Если бы было так, то у нас бы на четверть, как минимум на четверть опустели бы города. То есть люди бы просто попродавали бы свои квартиры, москвичи бы по 6 миллионов, продав свои квартиры, понастроили бы себе по нескольку домов и так далее. Естественно, этого не происходит. Потому что это не так, друзья. Вот, это просто рассчитано на, сами понимаете, кого.